Обласне радіо Сіверцентр. Нас слухає вся Чернігівщина. Стають пташата на крило. Щасливого їм злету. Зробіть і ви. До мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика Крила про юних, захоплених і обдарованих. Же в ефірі спільний проект обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва. Програма Крила перед мікрофоном вихованці школи радіоведучих Анна Довга, Дар'я Грищенко, Олександр Білогура та Інна Золотарьова. Вітаємо вас, друзі! Як ви гадаєте, чи можна зігріти наших військових, які зараз на сході України ризикуючи своїм життям, захищають цілісність і суверенітет не тільки одягом, але й теплом домашніх страв? І чи реально у військово-польових умовах куштувати салати, які готуються вдома як правило на свята? Здавалося б, це неможливо. Між тим наші військові земляки дуже вдячні волонтерам саме за смачну домашню їжу. І про це ми дізнались від волонтера жіночої сотні самооборони Чернігівщини, матері трьох дітей, справжньої патріотки України Оксани Рубан. До речі, вона успішна бізнес-леді. Очолюване нею приватне підприємство, розвивається і нині. Та спочатку ця прекрасна і розумна жінка вразила нас своїм зовнішнім виглядом. Паня Оксана, вы пришли до нас на интервью в камуфляже. Вы так завжди ходите? Я хожу так всегда, как только началась война. Это чтобы ребята, бойцы поняли, что мы с ними рядом, и я буду ходить в камуфляже до того момента, как закончится война. Это моя поддержка нашим бойцам. С чего началась ваша волонтерская деятельность? с Майдана. После страшных событий на Майдане, когда стали погибать люди, я со своими друзьями повезли в Михайловский собор медицинскую помощь, продуктовую помощь. Как-то мы сами организовались, быстренько закупили то, что могли, что надо было. И повезли туда. Ну и все, потом затянуло. Вы были в АТО? Да, я была возле станицы Луганская, там, где было расположение 13-го батальона. Какие ваши учителя до того и после? Ничего не изменилось. Когда я ехала туда, То я, в общем-то, я і предполагала, як там буде. Я нічому там не удивилась. То, что я знала от ребят такое я все і увиділа. Жутка війна. Тож добре розуміючи, як важко нашим бійцям у зоні АТО пані Оксана разом з іншими волонтерами робить усе можливе і неможливе, щоб хоч трохи полегшити перебування земляків на війні, зігріти їх зокрема і домашньою їжею. У нас налажена ціла індустрія по приготовленню сухих борщей. Ми. Когда сделали первую партию сухих борщиков, думали, ну так разнообразие, может, там ребятам не очень понравится, может, им там не очень надо, может, они не привыкли, им нравится килька, тушенка. Но когда пошли отзывы, когда вот мы спрашиваем, ребята, что вам надо? Может, что-то тепленькое там, обуться, ну, из таких вот средств, которым ребятам не хватает. То я слышу от многих, первое, что надо, можно у вас борщик для начала. А потом они уже просят списком, кому сетку надо, кому может берца заменить, кому может резиновые сапоги. И мы поняли, что с этими борщиками нельзя ни в коем случае прекращать, их надо делать много-много-много и много. И у нас приходят помощницы наши, это и молоденькие девочки, и очень пожилые уже такие бабулечки. Районы привозят нам овощи, и кто-то берет домой овощи, например, шинкует капусту, потому что у нас нету большого помещения. Кто-то приходит, чистит буряк, морковку, лук, это мешками делается. Потом это все трется. Нам подарили спонсоры две больших сушилки электрические. А до этого мы собирали, ну, буквально у кого дома там есть небольшие сушилочки. То есть этот процесс был немножко медленно. Теперь этот процесс быстренький чистим, чистим, режем, режем. Тут же приехали ребята, там девчата на машинах забрали эти овощи, высушили и привезли. Уже сушеные. И мы их фасуем, мы знаем, какая пропорция. Мы фасуем в пакетики специальные, все, что надо именно для борща. Ложим туда мешочки с солью, с перцем. На мешочках, которые сами шьем, обязательно подписываем. С любовью, с заботой, вечернищины. Туда же ложим специи, приправки, там травки. В общем, все такое, чтобы было натуральное. И отправляем ребятам. И очень приятно, что мы ну, просто столько восхищения и столько радости. Все-таки украинский борщик, он на войне, наверное, греет душу. А еще мы делаем супчики, но супчики не в таких объемах, как борщики. Но все равно, это тоже сушеная морковка, лук, туда ложится либо вермишелька, либо рис, чтобы было разнообразие, либо гречка, тоже специи, запаковываем и отправляем суп. В общем, у нас все по домашнему. Еще бы придумать, как сметану им туда отправлять и сырые яйца. Но с этим мы пока ну никак не можем побороть. Думки про те, чим ще почастувати наших бійців, аби скрасити їхнє перебування на війні, що передати землякам, бо вони відчули, що їх люблять та підтримують, постійні ми ще робили салати. Которые доезжают туда, да, ребята только там уже перемазывают майонезом или маслом. А с чего они складаются? Значит, первый салат наша женская сотня делала, когда шла машинка в батальон Чернигов. Мы делали оливье. Потому что оливье, сами понимаете, в условиях войны и фронта, это такой праздничный салат. Ну, ребятам там же его нигде не достать, а всем же хочется побыть хоть частичкой своей дома. Мы придумали, как его сделать, чтобы он доехал. Мы положили слоями начиная с огурцов соленых, трехлитровые такие пластиковые ведерки. Поварили овощи, это подключилось много людей, потому что надо было много овощей варить. Мы сложили слоями все ингредиенты для оливье. У нас получилось где-то килограмм 35. Ну и, и положили туда же инструкцию, и рядышком положили майонез. Оливье пришло прекрасно, ребята только добавили майонез, перемешали. И были по-домашнему счастливые. На Святого Николая мы им сделали вареный буряк, тертый, тоже достаточное количество орехи, изюм туда добавили, чеснок и масло подсолнечное. Тоже такой любимый салат, который, в общем-то, на Новый год ставят на стол. И еще мы им сделали второй салат а это яйца с майонезом, с чесноком и с сыром твердым. Вареное яйцо, например, на фронте это просто как у нас красная икра. Это ну, тяжело это достать в таких условиях фронтовых. Ну и твердый сыр тоже ребятам обязательно нужно хоть в какие-то дни попробовать. Поэтому мы их так порадовали. Мы будем опять думать, чем бы их порадовать. Хотя бы, ну, немножечко дома, дома им как-то вспомнилось, почувствовалось, чтобы они знали, что мы о них заботимся, что мы о них. Іх, думаємо, ми їх надіжний тил. но їм легше, навірно, воювалося. Я так думаю. Слухаючи пані Оксану, ми відчули наскільки важлива увага та посильна підтримка українським військовим. Кожного з нас і приємно, що багато наших однолітків долучились до волонтерського руху. Хтось маскувальні сітки. До речі, на сьогодні їх зроблено 15. Хтось намагався зігріти серця наших вояків листами, малюнками, невеликими подаруночками, тематичними концертними програмами. Діти Чернігівщини стали одним із звінов волонтерського двіження. Наші діти, наша молодь – це просто прекрасна заміна нам. И сейчас, когда вот детки включились так в помощь, когда видно явно, насколько они прекраснейшие патриоты, мы понимаем, что если у нас не хватит сил, то кто-то обязательно нас поддержит. Потому что сейчас то, что делают дети, и насколько они радуют наших бойцов, когда к бойцам приходят их рисуночки, письма, подарочки, то бойцы просто плачут. Они нам передают, что у них слезы на глазах. Так что это очень большая поддержка. И сетки, и ребята даже не верят, что это плели дети. До московальных маскувальных сеток, если боевые будут тривать и щетреба еще треба чимало. Уже мы опекаемся бойцами со всей области. А нас, немного много, ни мало наших бойцов, от 6 до 7 тысяч человек. Подразделение только первой танковой 4000 человек. Плюс еще есть у нас 41 батальон, 13 батальон, батальон территориальной обороны Черниев, 169-я часть Десна. Сетка нужна на каждый автомобиль, на каждую машину, на каждый блиндаж. Если вот снег, то, конечно, лучше, чтобы она была. Поэтому девочки, мальчики, сколько бы их ни сплели, они все надо и всегда будет мало. Но пока что сколько можем, это то уже очень хорошо. Між тим так хочеться вірити, що ця страшна війна закінчиться скоро. З перемогою наші воїни повернуться додому, і у мирі, злагоді та єдності, наша рідна Україна будуватиме гідне життя для кожного її громадянина. А сьогоднішня програма Крила підійшла до завершення. Нагадаємо, в гостях у нас була справжня патріотка України, волонтер, одна із засновниць жіночої сотні самооборони Чернівщини Оксана Рубан. Над програмою працювали автор та керівник проєкту Віра Лисиця, звукорежисери Сергій Білоненко та Анатолій Федчук. Та ми юні ведучі. Творімо добро, і від цього світ навколо нас стане кращим. Миру усім. Мір, мир, мир всім. Мир всем, хочу пожелать света бесконечного Мир всем, доброго, теплого, вечного Мир всем, пусть сердце весна, а не кончается с мира внутри тебя С мира внутри тебя все начинается Друг, послушай, солнечный свет мою греет дух я поделюсь светом и с тобой Время пришло отпустить взлететь Мне так хочется петь о любви О искренней, большой, настоящей Мир всем хочу пожелать света